То ли свежая аргентинская депочта подкатила, то ли в Кремле скинули свежие темники. Но российские работники пропаганды блеснули новейшей оригинальной идеей, чем обескуражили даже друг друга. Какой? Смотрите дальше. Рабская психология российских пропагандистов, бережно выпестованная за 23 года путинского правления, нет-нет и прорывается наружу. Причем ладно бы, если бы где-то на кухнях за пьяным застольем или в палате номер 6 районной психиатрической клиники. Но нет же, в прямом эфире российского телевидения. Вот послушайте свежее ноу-хау от Маргаритки Раша Тудеевны. Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами. Это принципиально. Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно. Они это могут назвать репарациями. Они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой. И волки сыты, и овцы целы. Ну вот еще одно признание прозвучало, или камин если угодно. То, что вы волки позорные и хищные натуры, в этом никаких сомнений давно уже нет. Но только план ваш, Маргарита, на двоечку. Даже если своими пропагандистскими устами вы пытаетесь донести, но сначала прощупать нарративы, которые поступили вам прямиком из Кремля. Ищите уже пути отступления? Это хорошо. Пытаетесь торговаться? Вспомните классику. Я думаю, торг здесь неуместен. Но в целом ход мысли одобряем, особенно в части про репарации. Их в любом случае придется выплачивать, как бы вы их ни называли. Может именно поэтому настроение на этих сходках сумасшедших все грустнее и печальнее. Немецкие танки леопардики приехали на Украину. Теперь официально канцлер Шольц подтвердил поставку 18 немецких машин. Также на Украину Бундесфер доставил боеприпасы, запчасти, а еще дал добро на поставку своих танков союзников. Известно, что к 18 леопардам из Берлина на Украину доставлены 14 польских, 3 португальских и 6 леопардов канадских. Всего 42 штуки. Хихикать, наверное, не время, не место. Бронесила довольно серьезно. Хихикать не время и не место. А вы думали, это шуточки, шутить в прямом эфире и дурку разыгрывать? Как там говаривал ваш бункерный патрон? Это мы даже еще не начинали. И даже ваш расистский план борьбы с мирным населением тоже к превеликому огорчению Скобеевой не был воплощен. К сожалению, еще раз, не да. хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывают перебоев ни со светом, ни с электричеством. Украинцы не сидят без света в последнее время. Самый продолжительный блокаут длился по информации того же Кличко 10 часов. Все американские пропагандисты указывают на то, что но ну, не получается, или мы не ставим в последнее время перед собой цели заставить всех страдать на Украине. А что с еб... простите лицами? Какие-то вы поникшие ребята. Может водочки в студию? Ой, да, это же не поле чудес, это просто страна дураков. И все-таки как мало нужно, чтобы испортить этим дуракам настроение. Подпишись на канал, оставь свой комментарий под видео и отреагируй лайком. Мы ценим обратную связь.